И ТНР, и ЛНР, они все равно будут в Украине. Пусть они будут какие-то федеративные, там, автономные или как. Ну как Крым вот был, автономные часто. И в советское время как? Мирно перешли, еще никаких каталог. И все решалось. не очень часто ну было только вот ну, так на новый год поздравляли нас ну и соответственно уже на такие на, вчера на рождество нас поздравили тоже ну и периодически там раз в неделю раз туда обстреливают каждый блокпост практически каждый день обстрел, ну, именно этого нашего взводного опорного пункта обстрела не было, было туда слышны разрывы в стороны э, Никишина, в стороны, блядь, Дебальцева, вот, было, бля, такой, ну, где-то часа два были громкие обстрелы, бля, может быть, даже с гаубиц, самоходок или, с этого, минометов. Смси, скайп, привітали. Навіть вчора хлопчик прийшов, кутю приніс, ще й колядку заспівав українською мовою. Ми були дуже здивовані, подякували йому. Всеволодь. Так, так що навіть тут нас поколікували. Хочу всіх привітати з Різдвом Христовим, з великим святом, таким чистим. Шкода, звісно, що противники на тій стороні не підтримують його і майже всю ніч обстрілювали. Ну, хай Бог буде суддєю. Дякую.